как бабахнет, а это как дурак с видеокамеры. Угу. Кто-нибудь подберет, кому пригодится. А бабахнуть можешь? А вон пламя открытое. Лучше подоль. Открытое пламя. Открытое пламя было. Вон прямо из-под капота, где дворник. Открытое пламя, может сейчас так ёбнуть. Еще хуже, блядь. Еще хуже. Севастопольский проспект. А где наши доблестные МЧС? Давай, пиздуй нахуй. Вот вам и Мазда. Фомку несут. Юпс. Давай. Новотерская. Ребята, еще есть только вода, ёпта. Давай пену. Шипчик, как говорят кое-где. Это для коллекции. Ну. Ебать, столько не душит, не помогли. Не, приглушили. Там Ну, уже... она бы сгорела бы, если не тушили. А может ёбнуло бы. А могло бы и ёбнуть. Ну. У меня свеженький, чуть-чуть подбил. Внимание. Ну.
второй, что ли? Там салон горит. Что горит? Салон погорел. А, это в смысле, который черный дым дает, да? Если так пошло, может и без забак ёбнуть будет. Это будет мое 778 видео в ютубе. У меня ужас, там сколько видосов. Одних пожар там штук 7. Подписчиков много. 9 тысяч там с половиной.